А у нас уже є Сергій Іванов із Луганська, журналіст, який нам розповість, що там відбувається зараз у Луганську. Сергій, доброго ранку. Що нового всю ніч, Вчора начинаю таксов з 11, вічора, аже далі появилась информация то есть как бы вы ну, видели этих людей действительно я лично видел этих людей вот без опознавательных так сказать знаков ну, военной одежде однако вот как бы мы не смогли установить скажем так принадлежности ну, какому спецподразделению они принадлежат либо это не спец, спецподразделения. Вот. Среди митингующих, так сказать, протестующих упорно ширились слухи о том, что их будут захватывать. Вот. Нагнеталась истерия, вот. бесконечно там истерили люди со сцены. То есть, как бы, ну, то есть ну, имеется в виду истерили, очень экспрессивно выступали, призывали никого не уходить, потом начали интенсивно разбегаться люди. Вот. Перекресток оборона советская, просто вот прямо как вот знаете, такими небольшими группами разбегались люди, очень многие бежали на маршрутке, на такси. Вот. Но исходя из наших данных, штурм не состоялась. Во всяком случае, по состоянию на сейчас. Присутствует там небольшая группа людей, мне сложно оценить их численность. Насколько нам известно, СБУ не освобождено. И ну, это по состоянию буквально вот на 10 минут назад, так сказать. На площади работают коммунальщики, непонятно зачем, что-то подметают, что-то там ругаются с теми людьми, которые там сейчас поддерживают, так сказать, нашу интеграцию в Россию. Вот, и, и так далее. Вот. поэтому ситуация, вы знаете, она немного напоминает, э, скажем так, ну какое-то э, нечто предапокалиптичное. То есть ничего не понятно, ничего не известно, и и работают люди молчаливые, хмурые люди в оранжевых жилетах. Вот, вот это в принципе все, что я могу сейчас сказать. Никаких официальных комментариев ни служба безопасности Украины, ни э, министр внутренних дел, э, ну. Я не знаю, я не слышала, что он сказал, вот ви там что-то цитировал, какой-то средний варіант там, що він буде вибирати, ну, дай й Бог, щоб варіант був середнім і дійсно не привів до великої крові, ну, тим не менше, у нас в Багдаді все без змін, як кажеться. Ну, а я так розумію, руху взагалі немає з боку силовиків на видноміліції, там багато, не багато залишається 24 години до закінчення того терміну, про який вчора говорив Аваков, що весь схід буде звільнений. Я, значит, вчера была демонстрация силы, я так полагаю, поскольку как бы Луганск небольшой город и, в принципе, у тех людей, которые захватили СБУ, у них, я думаю, они как бы располагают информацией, все-таки, учитывая, что этот захват был произведен очень профессионально, я думаю, они догадались как бы там обеспечить себя там и разведкой и так далее, то есть я думал, это была демонстрация силы, поскольку силовики дали себя обнаружить, дали понять, что все это на самом деле серьезно и что это все может закончиться для этих людей очень печально. С другой стороны, как бы ну, сколько вот мы слушаем там переговоры там или информация, то есть есть у нас в принципе как бы инсайды, которые находятся внутри здания СБУ, вот настроены достаточно, скажем так, та, те люди, которые там распоряжаются и решают все эти вопросы, вот они настроены достаточно решительно, то есть настроены на кровопролитие, на оборону этого здания. Кроме того, в данный момент уже сейчас насколько мне известно, и это подтверждается но рядом источников, в частности, вот, допустим, с Одессой, они пытаются координировать свои действия вообще со всем Юго-Востоком. Сказали, вот, в, в, процессе переговоров между ними, вот это вот, я не знаю, вот, это ватническая какая-то рация, там, ну, которыми они, они, пользуются, они сказали следующее, что, э, значит, ждите с минуты на минуту, на, на минуту рванет Одесса. Вот. Одесса им ответила, что, мол, дескать, смотрите ящик, скоро и мы выступим. Вот такая вот ситуация. Поэтому, конечно, складывается ощущение какого-то глобальной подготовки, глоб... каких-то глобальных массовых провокаций. Хотя я не исключаю, что это может и нагнетаться искусственно. Понимаете, почему? Потому что дезинформация, в принципе, не менее мощное оружие, чем все остальные, скажем так, способы. Вот. Поэтому я думаю, что ну, если государство дало слово, скажем так, о том, что на какой-то период не будет ничего делать в отношении митингующих или тех же даже террористов. То есть я не знаю вообще, конечно, зачем государство ведет переговоры с террористами. Хотя это вообще принятая доктрина, что нельзя вести переговоры с террористами, тем более с теми, которые не держат ничего, кроме здания, которое нужно было снести еще в 1991 году, поскольку там карма очень отвратительная, понимаете? Вот... Ну, если это, так, если это здание так дорого нашей власти, ну хорошо, пускай торгуется за здание с террористами. Доброе, дякую, Сергей. Это был Сергей Иванов из Луганска, журналист. Мы, мы будем стежить за тем, что там э, происходит. И...